Студия «Доброе утро». Одна из значимых новостей сегодняшнего дня – восстановление э, телевизионной вышки на горе Карачун. Э -э... Высота новой вышки будет 180 метров, это на 40 метров меньше, чем высота предыдущей, которая была разрушена во время боевых действий в 2014 году. Сегодня ждут появления нового крана, который позволит монтировать вышку дальше. На сегодняшний день уже смонтировано 16 метров. И для того, чтобы продолжить монтаж, нужен специальный подъемный кран. Подробнее об этом расскажет голова антикризисного медиацентра Сергей Попов. Добрий ранок, телеглядачі. Насправді, сьогодні ми очікуємо, що окрім того, як привезуть спеціальний екран, який дозволить встановити третю секцію, завершити перший етап будівництва телевежі. Сьогодні мають і оголосити результати проведення тендеру, за яким буде визнана хто ж наступний буде підрядник, який буде монтувати наступні частини секції. Для цього вже привезений спеціальний повзучий кран, який буде працювати в подальшому для будівництва телевежі. І як вже було сказано, цю телевежу мають змонтувати до 5 вересня і на сьогодні. Сегодня мы видим, что работы продолжаются по ее Сергей, спасибо. И еще одна новость из антикризисного медицентра. Сегодня там пройдет пресс-конференция реалии прифронтовой медицины. Вопросы, которые будут обсуждаться: дефицит кадров, оборудование, лекарств, разрушенные здания, стоит ли давать медикам, работающим в зоне, а то специальные надбавки и так далее.